Приветствую всех, кто посетил мой канал «Я родом из детства». Сегодня в моем выпуске обзор детских журналов «Колобок», «Костер», «Веселые картинки». Есть замечательные поучительные стихи для детей, да и взрослым, несомненно, они придутся по душе. Приятного просмотра. Детский журнал «Веселые картинки», год 1959. Потоп. Фантастическое происшествие. Объясните, что такое у людей глаза на лоб? Стала улица рекою, наводнение, потоп? На волнах автомобили закачались и поплыли, на волнах плывет трамвай, крепче двери закрывай. Не случалось дяде Ване раньше плавать на диване, не случалось тете Зине плыть по Невскому в корзине. «Помогите, я промокла!» – закричала бабка Фёкла. С табуреткой она выплывает из окна. Пес-дружок плывет на стуле, кот-пушок плывет в кастрюле, серых 7 мышат забираются в ушат. За столом сидел ученый, но потоком увлеченный влез на стол он, как на плот, толстой книгою гребет. И с газетчиком газеты, и с буфетчиком конфеты, и с лоточником лоток все попало в тот поток. «Это что еще за шутки?» – молвил милиционер. И плывет в стеклянной будке для принятия срочных мер. Что же все же это значит? Тут вина, скажите, чья? Мальчик Костя горько плачет, слезы льются в 3 ручья. Не берут бедняжку в гости. Покраснел сперва от злости, запыхтел, как паровоз, полились потоки слез. Вот он, Костя наш какой, стала улица рекой. Ну а после что случилось? Наводнение прекратилось. Почему же прекратилось? Я причину отыскал. Если дело было в Косте, значит, Костю взяли в гости. Просто Костю взяли в гости. Костя плакать перестал. 3 задания на проверку внимания ребенка. Народная шутка. Шли 7 старичков. У них 7 пасашков. На каждом пасашке 7 сучков. На каждом сучке 7 узелков. В каждом узелке 7 пирогов. В каждом пироге 7 воробьев. У каждого воробья 7 хвостов. Сколько было старичков? Если б не было рогов у коров, если б не было ушей у мышей, если б не было хвостов у котов, гребешков у петушков, пятачков у поросят, красных лапок у утят, легких крыльев у баранов и усов у тараканов. Если б ты слушал внимательно, ты б поправил обязательно. Рассмотри картинку. Кто победил? Детский журнал «Колобок», год 1977. Журнал издавался с пластинками. Медведь и Бурундук. Эту сказку рассказал в 1926 году сказочник Тугут, который жил в селении Чайво на Охотском побережье острова Сахалин. Записал сказку профессор Крайнович. Давным-давно у Бурундука шкурка была красная, и прыгал он по деревьям, и не спускался на землю. Но однажды пошел он погулять по тайге и встретил медведя. «Какой ты большой и сильный!» – сказал Бурундук. «Ты, наверное, ни одного зверя в тайге не боишься». «Ни одного зверя не боюсь», – сказал медведь. «Только боюсь я железных стрел, которыми человек стреляет. А если у него стрелы с деревянным наконечником, то и стрелы мне не страшны». Бурундук говорит: «А я и железных стрел не боюсь. Я маленький, и стрелы в меня не попадают». Подумал медведь и говорит: «Когда человек направит на меня одну собаку, мне не страшно. А вот когда много собак на меня бегут, тогда не спасешься». «Эх ты», – сказал Бурундук, – «стаи собак испугался. А я думал, что тебе ни один зверь в тайге не страшен». Рассердился медведь, что Бурундук перечит ему. Зарычал, да как цапнет его когтистой лапой.
Да так, что остались 5 черных полосок на спине у бурундука. С тех пор у всех бурундуков на спине 5 черных полосок. След медвежьей лапы. Ем зеленый огурец. Вьется белая поземка с собачонкой у крыльца. Примостился в кресле Тёмка с половинкой огурца. Огурец такой хрустящий, самый свежий, настоящий. Он пупырчатый, зеленый, в стужу зимнюю возвращенный. Пахнет зноем, ливнем, летом, огородом, рассветом. Пусть метет поземка где-то. Друг мой Тёмка, молодец, дал и мне кусочек лета. Ем зеленый огурец. Про зебру и шлагбаум. В одном зоопарке жила зебра. Как и все зебры, она была полосатая. И именно из-за этих полосок очень огорчалась. Ей все время казалось, что посетители зоопарка смеются над ее костюмом. «Эта лошадь похожа на мою тетрадку. Вся в линеечку», — сказал однажды какой-то мальчик, глядя на зебру. Он сказал это с восхищением, а зебра расстроилась и решила уйти из зоопарка. И пошла она, куда глаза глядят. Сначала шла по городу, но вот асфальт под ее копытами кончился, и зебра ступила на мягкую зеленую траву. Тогда зебра огляделась по сторонам и увидела совсем близко странную дорогу из 2 длиннющих железных полосок. «Пойду по ней», — решила грустная зебра. Она тоже полосатая, как и я. Зебра прошла совсем немного, как вдруг раздался громкий свисток, и чей-то сердитый голос закричал: «Эй, эй, ты что, под поезд хочешь попасть?» Зебра подняла голову и увидела человека в форменной фуражке и со свистком в руке. «Извините», — сказала она тихо, — «а разве здесь ходят поезда?» «А как же», — удивился человек в фуражке, — «это ведь железная дорога, неужели ты не знаешь?» «Не знаю», — сказала зебра еще тише, — «я все время жила в зоопарке». «А куда же ты теперь идешь?» — спросил человек. «Тоже не знаю», — прошептала зебра. «Куда получится?» Человек в фуражке внимательно посмотрел на зебру и вдруг предложил: «Пойдем-ка лучше ко мне в гости, я тебя чаем угощу». И они пошли прямо к маленькому домику, стоящему у самой железной дороги. Рядом с домиком был переезд, и большие машины мчались через рельсы, чуть подпрыгивая. В домике было очень уютно. На стене висели желтые и красные флажки, а на стуле стояла большая сумка, из которой торчали молоток и гаечный ключ. «Это ваши вещи?» – спросила зебра. «Ну да», – ответил человек в фуражке, – «я ведь стрелочником работаю. Когда поезд проходит мимо, я стою у переезда и держу желтый флажок. Это сигнал машинисту, что все в порядке и можно ехать дальше». «Как это интересно», — сказала зебра, — «а я вот похожа на тетрадь в линеечку. Мои полоски никому не нравятся». «Не может этого быть», — весело возразил стрелочник, — «у тебя чудесный костюм, но я не сказал бы, что ты похожа на тетрадь. Ты похожа, никак не могу вспомнить, что же мне напоминают твои полоски. Что-то очень знакомое». Зебра вздохнула и ничего не сказала. В это время послышался далекий гул. «Это поезд», — сказал стрелочник. «Пойду опущу шлагбаум на переезде, чтобы машины остановились». Стрелочник торопливо вышел из домика, но тоже вбежал обратно, очень взволнованный. Какое несчастье! Шлагбаум сломался и ни за что не хочет опускаться. Машины едут через рельсы, а поезд уже совсем близко. Может произойти крушение. Что же делать? Он посмотрел на зебру и вдруг хлопнул себя по лбу. «Как же я сразу не догадался! Твои полоски похожи на шлагбаум. Пойдем скорее со мной, ты мне поможешь». И они побежали к переезду. Шлагбаум был поднят вверх, и машины, не останавливаясь, мчались через переезд. Поезд был уже совсем близко, когда зебра прыгнула на место шлагбаума, а стрелочник громко свистнул в свисток. Тотчас же все машины остановились, и через секунду мимо них пронесся поезд. Стрелочник стоял у переезда и держал в руке свернутый желтый флажок. Все было в порядке. А потом из всех машин выскочили шоферы и стали благодарить зебру. «Какая у вас чудесная расцветка! Самая железнодорожная», — говорили они. Зебра очень этому обрадовалась, да так и осталась потом жить в домике стрелочника. Теперь она даже гордится своими полосками. Шлагбаум, конечно, на следующий день починили,
Но по воскресеньям зебра сама стоит на переезде вместо него, а детям и взрослым, которые едут в поезде, это очень даже нравится. Стихотворение «Коля обещает» из 2-го номера журнала «Костер», год 1960. Как-то мама утром ранним всю квартиру подмела, и на кухне, и в чулане все в порядок привела. И сказала мама Коле: «Я собрала все старье. Ты бы, милый Коля, что ли, снес старье в утиль сырье, снес бы тряпки, банки, кости, старый примус, башмаки. А придет зима к нам в гости, я куплю тебе коньки». Коля маме отвечает: «Отнесу и сдам в ларек. Обещаешь?» «Обещаю». И ушел гулять сынок. Коля вышел за ворота, встретил дедушку Федота. «Обещал ты мне, внучок, починить дверной крючок». Коля деду отвечал: «Обещать-то обещал, но я должен тете Оле, у которой болен сын, принести кило фасоли, а для сына апельсин. Я бегом в гастроном, а потом займусь крючком». Коля только от ворот, а навстречу Петр идет. «Коля, что ж не забежал к моему ты братику? Принести ты обещал братику грамматику». «Я сейчас в гастроном, а потом займусь крючком, а потом старье отнесу в утиль сырье, а потом грамматику занесу я братику». Ночь. Все окна потемнели. Коля спит в своей постели, сладко спит. Но вдруг наш Коля заметался, застонал. В комнату с кульком фасоли входит дядя обещал. Коля видит. Над кульком нос висит дверным крючком, а в руке грамматика Петиного братика. Бедный дядя обещал, сел на стул и так сказал: «Я слаб от старости, моченьки мне нет. Поддержи, пожалуйста, мой авторитет. Если ты, приятель мой, обещание дал, сделай обязательно то, что обещал. А не то всегда, повсюду, за тобой ходить я буду». Заиграло на стене солнце яркими лучами. Коля встал и сразу к маме: «Дай старье, скорее мне». Мама брови поднимает, мама Коле отвечает: «Я вчера сама старье отнесла в утиль сырье. Там я деньги получила, забежала в магазин и коньки себе купила. Сделай вывод, милый сын». Неумейка. Автор Аким Яков Лазаревич. Год 1955. Слыхали? Сегодня в подъезде в 8-м ходил почтальон с необычным письмом. Измятый конверт, а на нем по линейке написано четко: «Вручить неумейке». На 1-й этаж письмоносец зашел. Увидел, как Вову сажали за стол. Со сказкою Вове вливали бульон. «Письмо неумейке», — сказал почтальон. За ложку схватился испуганный Вова, а мама ответила: «Нету такого». В квартире над ними жил мальчик Андрюшка. По комнате всей раскидал он игрушки. Услышав про адрес, смутился Андрейка. «Не думайте, дядя, что я неумейка. Я, дядя, еще не окончил игру. Вот выстрою домик и все уберу». Направилась почта в квартиру направо, где только проснулся голубчиков Слава. Сестренка ему надевала чулок, а Слава скучал и глядел в потолок. Сказал почтальон: «Неплохая семейка. Не здесь ли живет гражданин неумейка?» Но Слава, услышав обидное слово, чулок натянул и воскликнул: «Да что вы, я сам одеваюсь, когда захочу, а это, просто сестренку учу». Идет письмоносец в другую квартиру и видит на кухне такую картину: тарелки помытые, сложены в груду, а мама и дочь вытирают посуду. Сказал почтальон, улыбнувшись: «Беда, простите, я снова попал не туда». Спустился во двор письмоносец и вскоре чуть-чуть не упал на 3-летнего Борю. Цветы поливал он из маленькой лейки. И здесь не нашел почтальон неумейки. Присел почтальон, отдохнул и опять отправился в путь неумейку искать. Письмо получателя ищет по свету. Но что же в письме? Рассказать по секрету? 2 слова в конверте письма заказного. Позор неумейки. Обидных 2 слова. И я вас прошу, постарайтесь, ребята, чтобы это письмо не нашло адресата.